Туториал на прическу бантик. Прическа достаточно сложная, поэтому я ее делаю крайне редко. Плюс я не люблю использовать силиконовые резиночки, но она хорошо подойдет для фотосессии или какого-то праздника. Для начала собираем высокий хвост. Вот так. Потом отделяем с левой стороны маленькую прядку, а оставшиеся волосы еще раз завязываем маленькой резиночкой на конце. Посерединке делаем дырочку и прокручиваем хвостик наверх. Прядкой обкручиваем наш хвост и тоже поднимаем ее наверх. Собачке ничего не тянет и не мешает, если все делать очень-очень бережно. Закрепляем всю эту конструкцию еще одной силиконовой резиночкой, немного вытягиваем и расправляем, и получаем вот такой вот бант.